Нашу предыдущую беседу у камина мы закончили на ноте для нас оптимистической, для кого-то, может быть, пессимистической. Мы решили, так сказать, выпить за киберпанк. Но сегодня, поэтому мне хотелось бы поговорить, развить эту тему, но в философском ключе, поскольку в основном научная фантастика, киберпанк рассматривает одну глобальную, такую фундаментальную проблему – это взаимосвязь сознания и тела. И, естественно, для философов эта взаимосвязь в человеке, так как некая такая диалектика идеального и материального, да, эта проблема всегда была актуальной еще со времен античности. И, допустим, если мы вспомним Платона, то у него было достаточно это условно, еще схематично, да, поскольку он представлял мир идей, который существует где-то отдельно, независимо от человека, и душа, она принадлежит этому миру, а вещи и все материальное, оно отражается здесь, в этом мире, как тень, да, или как такое отражение. Да, ну и фактически для Платона как раз было характерно, что он это не редуцировал до каких-либо физиологических аспектов самого человека. То есть его антропология, то есть, собственно, не была антропологией. Она была связана с чем-то, что никаким образом не корреспондирует с телом человека. То есть мир идей находится где угодно, но не в теле. Давай мы, может быть, вспомним Аристотеля. Да, вот мне кажется, у Аристотеля интересная концепция, которая как-то ложится потом и в современную интерпретацию. Его концепция, я имею в виду, материи и формы. Да, вот она мне всегда была любопытна, когда еще в университете почитывал Аристотеля. Потому что сама по себе вот эта концепция, конечно, 4 причин, это продукт уже совершенно другого рода. Здесь она формируется явно из длительного процесса наблюдения. Скажем, принципиальная разница античности, эллинизма, от нового времени, отсутствие эксперимента как такового, то есть в форме научного мировоззрения. Ну, вот. Да, конечно, у Аристотеля не было эксперимента, но у него, видимо, были вот эти именно длительные наблюдения. Видимо, специфика его самой профессиональной биографии, что, видимо, должен был достаточно, ну и так или иначе он достаточно много ездил, ну, поскольку обязывал к этому должность воспитателя Александра Македонского, видимо, вот эти вещи. Примеры, которые, например, он приводит с тем же несчастным яйцом, курицей, что первичное, вторичное и так далее. То есть все это говорит о том, что он имел, то есть он пытался найти вот эту вот максимальную фазу, когда вещь является вещью в полной мере. То есть, условно говоря, что является курицей, то есть цыпленок это не курица, яйцо это не курица, мертвая курица это тоже не курица. Что является курицей? Курицей является то, что в полной мере выражает в себе совокупность всех функций. То есть особь, достигшая фазы архе, то есть максимально расцвета сил. То есть параллель с греческим полисом, с традицией. Ну, вот. То есть вот сам по себе ход вот этой мысли, что как вот определить те или иные элементы, это, конечно, именно вот такая фаза вплотную подошедшая к эксперименту. Да, мне кажется, что в современном прочтении, да, допустим, в проблемах создания искусственного интеллекта или там, искусственного сознания, как раз аристотельский подход работает больше, чем платоновский, потому что здесь речь идет не о духовной сфере, да, потому что духовная сфера – это загадка для современного человека, да, вот эта трансцендентальная реальность. А вот что такое анима, вот этот перводвигатель, который запускает материю. Четвертая причина. Да, четвертая причина. Ну и вообще, в принципе, само понимание вот этого сочетания формы и материи, да, интересно, потому что оно же и в творческой деятельности человека также работает. То есть как художник создает произведение, он как раз из идеи, да, вот, так сказать, идею он материализует. Это и значит, что он соединяет форму и материю, да? Ну да, в этом смысле Аристотеля, если вот с этой брать так сказать, психологической точки зрения, и, собственно, трактата о душе и так далее, он, конечно, вплотную просто подошел к самой идее, что вот это самое сознание, оно является все-таки продуктом этого мира, оно из него выросло. Возможно, это особый тип материи, но в целом это все-таки ее неотрывная часть. В научной фантастике, как мне кажется, там очень здорово есть эти разные допущения, то есть они такие гипертрофированные часто, да, бывают в киберпанке, в том числе, допустим, в сериале «Черное зеркало»,
Там такие ситуации, они вот доведенные до крайности. Ну, допустим, вот предположим, если, допустим, сознанием вообще будет отделено от тела, да, и будет помещено в какую-то виртуальность такую бесконечную. Меня, например, очень там зацепила одна серия, ну, вот она мне показалась очень страшной, про клонирование сознания, там, когда, значит, брали у человека живого, да, еще сознание, часть его сознания его клонировали, и вот эта часть сознания его клонированная, она наблюдала за тем живым человеком. И когда эта вот часть сознания начинала осознавать, что оно-то не привязано к этому телу, оно отдельное, оно находится в этой какой-то там виртуальной среде, просто там в каком-то белом пространстве, например, бесконечном. Это самая страшная пытка. Да, или там как раз такая идея, что каких-то преступников наказывали таким образом, что вот клонированное сознание, оно там, его куда-то помещали, вот этот шарик, где вот, который потрясешь, там снег идет, там одного из преступников туда посадили, в этот домик, да, на какой-то там бесконечный срок, ну и так далее. Ну да, в этом смысле в телесериале как раз «Измененный углерод», тоже экранизация, вот эта концепция берется за основу. Это как раз, когда сознание можно, оказывается, просто переносить из тела в тело. Потому что так, конечно, было мне всегда любопытно. Если мы предполагаем вообще эволюцию человечества как такового, например, когда он достигает некоторой эпохи сингулярности, когда действительно, если это в принципе возможно, но, правда, сериал он дает такую достаточно все-таки наивную трактовку, потому что будет изменяться тот достаточно сложный комплекс, который мы называем личностью. Потому что... Например, сексуальность, либидо и прочие вещи – это исключительно телесное сопровождающее. И если мы допускаем отделение или перенос, отключение сознания от телесной составляющей, таким образом отсекаются вот эти центрально руководствующие системы, мы получаем совершенно других существ. То есть антропология производит кардинальные изменения. Это вот о том, о чем писал Спиноза, как раз говоря о том, что когда разрушается эта связь между телом и сознанием, тогда и возникает вопрос, а личность остается она или нет. И вот в этом, да, я тоже смотрела этот сериал «Измененный углерод», «Видоизмененный углерод». Так там мне тоже этот вопрос возникал, то есть насколько другая ли это личность. То есть, а там, ну, естественно, там показано это достаточно в упрощенном виде, в таком, да, что вот он так и осознает себя той личностью, да, несмотря на то, что он меняет эти клонированные тела там, и так далее. Да, потому что мне показалось вот как раз интересный сам вопрос, что если мы перенесли этот блок из одного тела в другое, и даже из женского в мужское, то сам процесс вот этого осознания своей другой идентичности, то есть у нас получается так. В сериале-то этого нет, в романе, кстати, тоже особо этого нет. То есть там некоторые есть идеи, вот, которые скорее для такого, для экшена. Как раз в научно-фантастических сериалах и в литературе как раз вот этот вопрос, он такой не совсем проработанный с точки зрения философии, потому что как раз, ну, допустим, это вот такая декартовская и гуссерлевская идея о том, что вот есть некий трансцендентальный субъект, да, который не ассоциирует... Потому что такое трансцендентальный субъект? Это значит, ты не ассоциируешь себя с эмпирическим телом. Безусловно. Да, то есть это ты его редуцируешь, ты, значит, уже, например, это уже не я, там, Олеся Строева, вот мне столько-то лет, там, я такой-то конфигурации, да, себя привыкла воспринимать, а это вообще что-то, нечто вообще, субъект вообще, да? Да. Скажем, в таких допущениях, да, там, перемещениях из одного тела в другое, да, принимается за данность то, что личность, да, которую ты сам в себе воспринимаешь, да, вот этот образ своего «я». Тут мы опять уже, наверное, нужно нам к Лакану обратиться, да, это что такое формирование образа «я». Да, то есть у него через стадию зеркала, да, вот это вот как раз он-то говорит о том, что тело очень сильно влияет на образ этого «я», на то, что мы его представляем как нечто воображаемое, да, то есть мы его дополняем как раз благодаря тому, что мы видим себя со стороны. Но это вот одна из важнейших проблем человека, да, то, что мы сами себя со стороны не видим. Ну да, это с авторские другие. Да. Потому что человек сначала есть, потом уже только он существует. И в любом случае мы все равно приходим к этой мысли, что
то, что мы понимаем как личность, это просто совокупность определенных установок, которые формируются в стадии сначала, соответственно, развития, социализации, потом аккультурации и так далее. Эта грань очень зыбкая, поэтому любые ее деформации, как таковые, они приводят к достаточно жестким смещениям, что и использовалось, например, в различных религиозных традициях, то есть как раз связано с обрядами инициации и прочее. И в этом плане, если мы сопоставляем вот такого рода вот эту вот надстройку, которую мы понимаем как личность, все вокруг, и вообще все вращается вокруг личности как таковой, хотя она при этом очень слаба, то, конечно, если мы переходим вот в область фантастики, здесь получается, что если получается хотя бы микроскопическая возможность вот таких переносов, сравнительно безболезненного отделения тела от сознания, от некого концепта, то и личность как таковая, она, конечно, разрушается, она будет абсолютно вариабельна. И в любом случае мы упираемся все равно в некоторую, по сути дела, хайдеггеровскую остановку мыслительных операций, потому что на самом деле трудно сказать, каким будет, вот если без таких отсылок к научной фантастике, вот какое будет тело, если оно будет... Потому что личность от тела формируется. Это правильно, психоаналитическая традиция и так далее. А если вот этого тела не будет, то вообще невозможно предположить, какая будет личность. Вот. То есть единственное, что компенсировать, это может переносом из тела в тело. Тогда да. То есть, потому что в среднем все индивиды, они едины, поскольку мы филогенетически едины. Значит, и механизм будет единый примерно. Ну, тогда оно будет меняться, да, то есть если менять тела, ну, то есть, в принципе, современные биотехнологии, да, и вот как раз к чему мы идем, это то, что называется постгуманизмом, это решение вот этого главной хайдеггеровской проблемы ужаса, да, о котором ты тоже говорил. Это как раз решение проблемы смертности. И когда будет возможность менять тела, действительно, да, и таким образом продлять себе жизнь, да, вот это как раз будет выходом из этого экзистенциального кризиса. Опять-таки, здесь вот сейчас тоже проблема, поскольку здесь будет вот этот некоторый концепт, который называем сознанием, отсоединен от тела, то его поведение в целом прогнозировать достаточно сложно, потому что те же проблемы, например, которые характерны для высших приматов, это скука, например, то есть обезьянам, сейчас орангутанам и так далее сложно. Им клетки бросают туалетную бумагу, потому что им нравится ее разматывать, потому что им нечем себя занять. Вот, то есть это характерно, но это опять-таки это вещь сугубо телесная составляющая. Потому что сознание, находящееся в таком в измененном сознании, вот некоторой виртуальности, это приводит к тому, что такие проблемы, как скуки или что я здесь делал миллиарды лет, они фактически утрачивают свое значение. Потому что все это отойдет вместе с телом. Поэтому здесь, по сути дела, здесь нас по большому счету все-таки ожидает, ну, действительно, этот антропологический скачок, вот, который означает качественную фазу эволюции, которая уже идет не как филогенетическая, а она просто, как бы сказать, своеобразная евгеника человека. Человек исправил себя сам техническими средствами. Такая сингулярность своеобразная была достигнута. Биологическая природа далее человек не может развиваться, сознание не может дальше развиваться. Но опять-таки, и он изобретает некоторую техническую возможность развиваться. Но все эти правила игры, они работают при том, что кардинальное условие массовой культуры, вот, общества потребления, заключается в том, что разрывается связь с некоторыми традиционными практиками, в частности, религиозными традициями и так далее. Либо европейские традиции наподобие христианства, они явно редуцируются в социальное исключительно. Они превращаются в некоторую такую, это тоже часто мотив, рационализируются, то есть утрачивается вот эта вот невыразимая составляющая. Соответственно, утрачиваются и различные практики. Но при всем при этом тело обладает этим необходимым диапазоном для тех же изменений состояния сознания. Просто сама по себе вот это вот вектор развития массовой культуры и общества в целом, который даже идет в этих сериалах, что человек в принципе достиг своего потолка, некого абсолютного предела, и дальше единственное возможное средство – это только техническая составляющая. То есть все то, что питается от электричества так или иначе, пусть и даже независимо от каких-то источников. Просто если это отбросить, то все это будет отброшено. Вот, и в этом плане, мне кажется, сама природа вот,
научной фантастики, вот эта идея сингулярности, что когда электроника будет достаточно мощная и так далее, она носит проблемный характер, я бы сказал, критический характер. Это скорее говорит о том, что проблема заключается не в проблеме переноса из физического тела в виртуальное тело или что это будущее, а проблема в самой системе, которая генерирует такого рода тип мышления. То есть философы, находящиеся в системе массовой культуры или массовая культура, которая заимствует эти философские идеи, она фактически делает все, чтобы не меняться. То есть матрица автоматически пытается себя защищать любой ценой. Предлагая, если вы не хотите так, то мы можем сделать вот такой вариант. Но лишь бы не выпустить человека и не предложить некоторые альтернативные способы развития. Поэтому, собственно, эта проблема как раз отношения виртуального и физического в человеке, она относится сегодня к глобальным проблемам современности. Просто по той причине, что на текущей стадии развития человечества она, по-видимому, не имеет решения. Либо она будет решена в строго определенном ключе. То есть происходит кардинальный разрыв с биологической природой человека. Даже трудно оценить, насколько плохо ли это хорошо. Мы знаем, что тело страдает, там, скажем, от определенных добавок и так далее. Мы болеем и умираем. Да, это понятно. Но в перспективе даже трудно предположить, возможно, это действительно мы преодолели эту фазу. Но философским вопросом остается, так сказать, проклятым глобальным вопросом остается вопрос, правильным ли мы делаем выбор и делаем ли мы его. Ну вот еще один момент, допустим, это создание искусственного интеллекта, да, или искусственного сознания. Да. Ведь, ну, скажем, для ученых, конечно, это такой своего рода челлендж, да, такой, то есть они просто хотят наконец-то перейти эту грань. Да, то есть, когда будет не система алгоритмов, да, то есть они, конечно, могут воспроизвести вот эту материальную систему, там, нейро, хотя и все равно до сих пор они не могут на 100% это воспроизвести. Ну, то есть какая-то аналогия есть, конечно, но в принципе все равно она намного более примитивная, чем это в биологическом, да, варианте существует. Но, тем не менее, все равно вот все, так сказать, усилия кибернетические, да, там это и нейрофизиология здесь задействована, и философия, да, она вот хочет решить эту проблему, как создать искусственное, именно не интеллект даже, а искусственное сознание, чтобы вот оно само, да, то есть оно пришло к самосознанию, да, и потом дальше там все процессы сложные, когнитивные начали разворачиваться в нем, как в человеке. Но мне кажется, с другой стороны, это вот такое демиургическое стремление воссоздать мир, ну, как и вся, в общем-то, культура, да, и искусство к этому стремится, да, чтобы на принципе подражания, вот это вот мимесис, да, которыми Аристотель в том числе еще писал, да, то есть, но на принципе подражания построить свою реальность и в том числе породить, да, что-то, создать что-то, да, вот человека, да, подобие человека, но самим, потому что когда мы рождаем детей, это происходит помимо нас. То есть это все равно это закон природы, да, там, скажем, какие-то биологические механизмы. Да, а когда вот человек сам сконструирует это сознание искусственное, самое главное, что тогда-то он наконец и поймет, каким образом материя, да, и идея, как они вместе синтезируются, вот эта вот материя и форма, да, как они. Потому что все равно это самая главная загадка, как мне кажется, для человека. Каким образом одухотворяется материя, как вот материя становится не просто живой, а вот именно, что она начинает обладать самосознанием, собственным мышлением, да, начинает независимо существовать и так далее. И мне кажется, и в научной фантастике, в принципе, эта тема тоже все время проигрывается, да? Да, ну, вот в этом смысле у Хайдеггера, мне кажется, очень любопытная мысль, со временем она произвела на меня впечатление. В работе, лекции у него «Что называется мышлением», вот лекция «Философия». Вот он как раз говорит, поскольку это, собственно, экзистенциальная проблема, она со времен Киркегора, она обращается вокруг чего? Вокруг того, что человек не знает своей природы. То есть именно поскольку он сначала есть, а потом является, то есть он сначала существует, а потом осознает себя как личность, он не знает, что он такое есть. Вот этот экзистенциальный ужас. То есть здесь не только, так сказать, проблема смертности,
в том числе проблема непонимания своих корней, природы. И поскольку человек не понимает своей природы, если мы отодвигаем религиозную компоненту, то, естественно, любые продукты, в том числе, которые дублируют его структуры, их поведение также совершенно, как бы так сказать, невообразимо. Мы не можем спрогнозировать поведение подобных устройств, даже чрезвычайно сложных. И в этом плане Хайдеггер очень любопытно там говорит в одной из лекций как раз по поводу технического прогресса, что, собственно, сказать, как себя будут вести технические устройства, которые конструирует человек, невозможно. Какова их природа и что они будут означать для человека, невозможно. По той простой причине, что человек сам не может ответить на вопрос, что он такое есть. А поскольку, значит, он не может ответить на вопрос, какова природа его целеполагания, то есть к чему это ведет в конечном счете. Человек не знает ответа на вектор своего развития, соответственно, все устройства и, так сказать, все, что он создает, также совершенно непонятно может повести себя. Поэтому в этом смысле, если мы предполагаем, например, создание искусственного интеллекта, если мы считаем, что искусственный интеллект – это такая система, которая может мыслить сама о себе, например, задавать некоторые вопросы или осознать свою заброшенность в этот мир и так далее. Каким образом она поведет себя и будет ли она в полной мере эквивалентна человеку, не то, что нельзя на этот вопрос ответить. С точки зрения, например, Хайдеггера, этот вопрос не может быть поставлен по той простой причине, что мы не знаем, так в чем же сущность человека как таковая. И это известная остановка мышления. Но, с другой стороны, это и есть попытка понять. Потому что вот все эти эксперименты, как мне кажется, я рассматриваю именно в этом хайдеггерианском ключе, что это и есть желание понять, а как, и что, и почему. И потому что если, допустим, добиться того, что действительно начнет мыслить этот вот робот, да, там какой-то, тогда, значит, это значит, что наконец-то будет открыта эта тайна, да, о том, а как человек мыслит и почему он мыслит. Любые технологии, как мне кажется, да, это техника сама по себе, она пытается решить эти проблемы экзистенциальные прежде всего. Но, то есть это тоже иллюзия, да, это аполлоническая иллюзия, конечно же, но тем не менее она дает на какой-то момент ощущение власти над вот этими процессами, да, и какое-то ощущение осмысленности чего-то. Да, в известной степени вот как раз проблема, скажем, создания искусственного интеллекта, поскольку это является существенным аспектом современной науки, это нас приводит, собственно, к проблеме соотношения науки и культуры как таковой. Да, почему эта проблема также относится, скажем, к глобальной проблеме современности? Она состоит в том, что наука на сегодняшний день, как система вот этих сложных институтов и комплексов, она развивается, по сути дела, автономно. Все те идеи, которые она предлагает, в частности, идеи искусственного интеллекта, они носят, как бы это сказать, то есть раньше у нас была вот, часто в вопросах, даже по кандидатским экзаменам до сих пор это осталось, проблема абсолютной относительно истины. То есть вот как раз понятие абсолютной истины как таковой, это же истина недостижима. То есть это некоторое абсолютное понимание всех процессов и явлений. Но это опять же рациональная конструкция. Конструкция, безусловно. И вот в известной степени, скажем, поиски сознания, вот если мы мыслим не о конкретных, например, ученых, а о самой тенденции науки пытаться создать нечто напоминающее или максимально дублирующее человека. Хотя мы прекрасно понимаем, и всем это прекрасно понятно, и Хайдеггеру это даже было понятно, даже в то время, что создать такой конструкт априори невозможно по той простой причине. И конструкт можно создать, если мы понимаем его инженерную структуру, или мы делаем, если копию, то мы точно должны знать устройство, копируемого элемент системы. Но поскольку человек не знает природы самого себя, то он никогда не сможет, в принципе, создать искусственный интеллект. Кстати говоря, насчет копии, хороший тоже есть эпизод в «Черном зеркале», когда у женщины погиб муж, и она пытается, ей предлагают, да, сделать копию, так сказать, робота, да, такого, ну или там не робот, это киборг, да, или как это называется, андроид, ну то есть у него биоформа, да, и там у него это начинка, причем начинка интересная, да, так что все, что собрали из социальных сетей, когда-то он публиковал, да, все свои высказывания, там все свои реакции и так далее, и так далее. Ну и понятное дело, что через какое-то время
ну, то есть сначала она, видимо, по, так сказать, тоже аналогии, да, его воспринимает как живого человека, а потом постепенно она начинает разочаровываться. И наоборот, это приводит ее тоже к какому-то ужасу, да, и депрессии, да, и она его запирает где-то там в чулане. Но самое интересное, что ребенок, да, то есть их дочь или сын, я уже не помню, она с ним общается, и она его воспринимает, ну, как данность. То есть она-то потому что не знала своего отца, такого живого человека, и она вот этого робота, она воспринимает совершенно нормально, потому что у нее нет этого конфликта. То есть тот образ, который был у жены, да, там, и с тем, что вот сейчас это все что-то искусственное, да, то есть этого конфликта не возникает, и ребенок возникает, точнее сказать, ребенок воспринимает это как, ну, то есть вот это отдельное явление такое, да. Да, это как раз научная фантастика, очень любопытная тема. То есть даже мы предполагаем, скажем, у нас появилось некоторое сознание искусственное, которое может задавать вопросы, вернее так, алгоритм, который максимально соответствует алгоритму человека. Но вот как раз в этом вопрос. Как определить, что это сознание действительно является максимально точной копией? Поэтому вот это очень были популярны в свое время так называемые тесты Тьюринга, которые позволяют различные опросники. Это вот хорошо обыгрывается в фильме Ридли Скотта «Бегущие по лезвию», первого фильма конца 80-х. То есть вообще вот выявить, потому что проблема-то в том и заключается, что вот на бытовом уровне люди, которые взаимодействуют с такими автоматами, роботами, они-то как раз не видят проблем в этом. Так, а вот мне кажется, здесь работает концепция Гуссерля о интерсубъективности, потому что другого-то человека мы же воспринимаем по аналогии с собой, мы его то есть достраиваем все время. То есть мы вот этот образ, мы его достраиваем, да, и то есть нам достаточно, ну, какой-то фразы, да, или там, ну, не знаю, какого-то проявления, ну, допустим, вот раньше я помню в каких-то совсем примитивных этих фильмах научно-фантастических, да, проявлением человечности почему-то всегда было проявление эмоций, да, у робота. Вот он там заплакал, вот у него слеза потекла, значит, вот он очеловечился. А на самом деле, допустим, если сымитировать, да, ну, да, любой человек, если сымитирует это вот состояние эмоциональное, допустим, да, вот у него слеза там потекла, а другой человек, он просто будет по аналогии со своими чувствами, да, наделять его, ну, какими-то там качествами. Интересным сюжетом в научно-фантастическом кино и в романах это вот как раз к вопросу о том, как определить, что сознание, оно полностью близко к человеку, вот эти тесты Тьюринга, но помимо, так сказать, мыслительных, когнитивных возможностей этого сознания, есть еще важный очень аспект, это, собственно, соответствие телесности, требованиям телесности. И в частности, идея того, что, ну, опять-таки, в том же фильме «Бегущий по лезвию», идея того, что робот, как таковой, вот андроид, он репликант, он неотличим от человека. Проблема того, что на улицах и в постоянной бытовой жизни нужно ли вообще человеку вот это принципиальное развлечение? То есть обойдется ли человек определенным набором, который будет достаточно для того, чтобы остальное достраивать. Вот это вот как раз один из таких постоянных мотивов научно-фантастического кино. Я думаю, что да, это очень интересно, потому что это вопрос, наоборот, такой комфорта. Да? То есть это вот как раз, мне кажется, свойство западной цивилизации и индивидуализации. То есть когда вот есть вот моя территория, да, вот это сейчас даже так называется психологами, зона комфорта. Да, я не хочу, чтобы туда кто-то внедрялся, да, и, соответственно, я другого человека также воспринимаю, и мне вообще достаточно, ну, каких-то минимальных проявлений другого, да, человека для того, чтобы жить с ним, ну, даже и можно и не жить вместе, а вообще, в принципе, да, вот моя вот эта вот автономия, она важнее всего. И, соответственно, как удобно, да, если там, сказать, в качестве твоего партнера это робот, у которого какие-то заложены определенные качества, да, и тебе будет достаточно для удовлетворения каких-то твоих потребностей. Да, почему нет? Да, и в этом смысле мы сталкиваемся, естественно, с проблемой
Если, например, вектором философии 20 века после Второй мировой стала окончательная дегуманизация и, прежде всего, разрушение религиозной компоненты, ну, если там есть даже проблемы, условно говоря, смерти или убийства, она, в принципе, после разрушения религиозной компоненты перешла только в юридическую плоскость, условно говоря, потому что нет оснований морали или нравственности, которая не позволяют убивать. Нельзя убивать, потому что могут осудить. А остальное все возможно. Условно, императив. Да, императив. Потому что императив, он, опять-таки, он апеллирует, опять-таки, в этом смысле интереса, он апеллирует именно к человеку. То есть он обходится без Бога. То есть он носит некий априорный характер, то есть он есть в принципе в человеке. А какова природа этого априорного характера, такой вопрос не может быть поставлен. Здесь, если общество в целом будет достаточно долго общаться с такого рода, так сказать, устройствами, которые не могут воспроизвести вот этот весь набор человека, поскольку мы не знаем, что, собственно, воспроизвести, сделать так, чтобы он был полностью идентичным, как мы то, что говорили по поводу Хайдеггера, то мы, скорее всего, будем получать постепенное, неизменное изменение общества в принципе. Но это, мне кажется, это путь именно западной цивилизации, да, такого техногенного вот этого пути развития, как раз и дегуманизации в том числе. Потому что проблема, которую решает, да, человек западный, она как раз совсем вот в контексте этого взаимодействия тела и сознания, она совсем другая. Не такая, как, скажем, в традиционной религиозной практике. Потому что тело для религиозного сознания – это, ну, скажем, условия для взращивания или совершенствования души. То есть тело, оно такие условия создает, да, для того, чтобы, ну, условно говоря, тренировать какие-то духовные качества. Да, и это самое главное. А, допустим, в сознании западного человека, да, ну, скажем, и вообще при отсутствии идеи Бога, действительно, то есть это цель-то совсем другая, да, в жизни. Это комфорт и какие-то достижения. Да, проблема заключается именно в том, что когда мы говорим о религиозном кризисе, то есть кризисе христианства, прежде всего, которое базировалось именно на догматической природе целого ряда аспектов, то современное общество, как только эта религиозная компонента была утрачена, оно утрачивает, в принципе, цель. Поскольку факт неопределенности человеческой природы хайдеггеровский, он никуда не делся. И ни юридическая система, ни система гражданских ценностей, ни культурная система, она не может компенсировать эту вещь. Поэтому, собственно, человечество на сегодняшний день, то есть мы оказываемся в этой ситуации искусственного интеллекта, там, гомогенности и прочее, сингулярности, когда наконец вот это сознание создано, и оно себя опознает, правда, непонятно как. То есть мы все равно приходим к тому, что человечество остановилось. То есть если религиозная компонента определяла этот вектор как таковой, то сейчас его нет. И более того, достаточно сложно себе представить какую-либо иную структуру, вернее, не структуру, а институт, который мог бы компенсировать вот это вот экзистенциальный ужас человека. По той простой причине, что нужно нечто, что носит априорный характер. То есть кантовское рассуждение о морали, ну, как было, так и осталось исключительно интеллектуальным конструктом. Потому что они скорее были важны, прежде всего, для самого Канта, чем для кого бы то ни было еще. Но не надо забывать, мне кажется, про повседневность, потому что повседневность, вот это забвение повседневности, оно человеку дает успокоение. То есть туда даже не нужно института, вот она сама по себе затягивает, да, настолько, что как раз о чем Хайдеггер говорил все время, да, о том, что она заставляет забывать. Толки. Да, вот и в принципе вот эта вот затерянность повседневная, да, то, что он называл, и такое вот ощущение безвремени, да, оно, так сказать, оно еще и, мне кажется, сейчас подогревается тем и усугубляется наличием виртуальности. Да. Потому что как раз когда погружаешься в эту виртуальность, там-то уж совсем это ощущение, ну, во-первых, там нет ощущения телесного, и как раз это еще дальше отодвигает от экзистенциальных всех переживаний. Да, это вот такая так называемая симулякровая эта вся система. Да. Симулякры – это же вот
как описывал это Делез, это тот вот страх или ужас, который Платон испытывал перед симулякрами, да, это совсем не та катастрофа, которая сейчас в современном мире мы ее наблюдаем как раз. Да, вот эти симулякры многоуровневые, которые настолько отдаляют человека от реальности, да, что он совсем забывает о ней. И вообще она ему и не нужна, по большому счету. Да? Да, вот эти все референты. Возвращаясь к Хайдеггеру, у него, конечно, это очень любопытная мысль, что если человек не знает своей природы, то, естественно, вопрос о цели его развития и смысле вообще его бытия, он невозможен. То есть этот вопрос в принципе не может поставлен в силу определенных причин, потому что человек не знает, кто он такой. Мы можем поставить вопрос, какого вектора моего развития, если мы понимаем, что такое человек. Но поскольку мы не знаем, что такое человек, мы не знаем, должен ли он развиваться. Поэтому, если мы гипотетически допускаем, скажем, исключение религиозной компоненты, некоторого морального императива априорного, то мы получаем вот некого индивида, который упивается толками, который упивается вот этой именно культурой повседневности. И, собственно, сама по себе даже идея развития науки как таковой, развития искусственного интеллекта как части научной деятельности, попытки оправдания науки своего собственного существования как идеи достижения вот этой абсолютной истины, все это, по большому счету, является деятельностью, которая никаким образом не связана вообще с некой целью. Возможно, что новой фазой развития культуры является бесцелевое развитие. Но вот в том-то и дело, что вся эта гонка, да, технологий, она в результате так и не приближает нас к пониманию того, что такое человек, к смыслу пребывания нашего здесь. Да? Да. А вот, скорее, восточная, может быть, традиционная культура, да, как раз религиозная, вот она ближе к тому, чтобы решать эти проблемы. Но весь мир-то это ведь не только западная цивилизация. То есть, на самом деле это только вершина айсберга, можно так сказать. Да, это все остальное, это человечество. Оно, мне кажется, имеет в себе вот этот вот потенциал. Может быть, да, и несмотря на то, что, конечно, западная цивилизация, она тут так в авангарде, но, тем не менее, может быть, есть какой-то потенциал вот в этом вот накопленном традиционном знании. Все возможно, но здесь всегда возникает вопрос, что будет пусковым механизмом, который по каким-либо причинам переключит текущий вектор развития вот этой техногенной культуры на нетехногенный характер. В той же научно-популярных сериалах это представляется, как правило, всегда катастрофой. В частности, например, если мы даже берем сериал «Ходячие мертвецы», «Walking Dead», соответственно, здесь вот как раз это я беру, потому что наиболее долгоиграющий проект из каких-либо существовавших в этом кластере. То здесь именно техногенная катастрофа дала отправную точку для как раз вот осознания человеком самого себя, в первую очередь, например. Ну, я бы хотела закончить словами Воланда, который говорил о том, что только тот, кто подвесил жизнь, да, на волоске и сможет перерезать эту ниточку. В том смысле, что мы на самом деле мало что знаем до сих пор о себе самих, да, и о том, что такое человек, что такое бытие, и вообще зачем это все, и смыслы эти. И, в принципе, наверное, пока мы об этом размышляем, да, и как раз это ставим в центр внимания, тогда мы и живы, и, в общем-то, и отвечаем на этот вопрос каким-то способом. Ну, по крайней мере, осмысливаем свое бытие. Даже если это ниточку никто не подвешивал. Да. Все, спасибо большое тебе за беседу. Спасибо.